Значит, по Сватово. По Сватово мы берем полностью там ремонт, там полностью половина корпуса в комплексе детский садик «Надежда». Местная власть аргументировала тем, что большое количество переселенцев, и им просто некуда детей отдавать, и достаточно большая очередь. Поэтому мы пошли тут на встречу, там есть бассейн, там будет группа для детей с обмеженными возможностями. Вот, поэтому мы пошли им встречу, и там порядок финансирования, который выделяет ПРООН в рамках нашего проекта, больше трех миллионов гривен. Вот, ну, там все полностью, полностью делается ремонт, все. Поэтому только там по оборудованию местная власть берет на себя, они поставляют вот, это делать. Ну или им уже поможет в этом направлении ЮНИСЕФ там, или другие доноры. Э -э, поэтому взяли дом престарелых, там обрушившийся фасад, на одном из зданий, как бы, мы его полностью разбираем, не подделаем, утепляем, как бы, поэтому делаем комплексы. Плюс делаем э, пандусы, сходы для инвалидов. Вот, там, где лежат лежачие. <coughs> вот. А, дальше по рубежному. по рубежному. мы берем ремонт больницу, как бы местную, именно одно из отделений. Вот, там ну, тоже капитальный ремонт идет, одного из корпусов. Вот. И ну, там ну, в принципе, вы все прекрасно знаете, какие у нас больницы, да, как бы, тем более, ну, там, скажем так, очень сильный совок, да, как бы, крыша течет, они тут же ведра подставляют, мы как раз приехали, был дождь, и оно все льется везде, вот, поэтому берем больницу в рубежном. Вот, также в рубежном берем с нуля, как бы, в комплексе центры для детей-инвалидов, дневной стационар, имеется в виду, ну, это государственная как бы, программа была раньше, просто что денег на нее не было, если у кого-то ребенок, ну, с ограниченными возможностями, человеку нужно идти на работу, да, в обычный садик он отдать ребенка не может, потому что, ну скажем так, вот он приводит его в этот центр, там есть специальные тренажеры, там ну, специальные социальные работники, психологи, ну, как бы это не то, чтобы садик, да, но центр дневного пребывания как бы детей. Вот. сейчас, в принципе, эти центры есть, он в принципе в рубежном есть, но он находится на очень маленькой территории, там 37 квадратных квадратов да, условно. Мы берем здание, которое 300 квадратов. Там как бы много комнат, там будет делаться специальная перепланировка согласовании с руководителями этого центра. Ну, Потом такой будет в комплексе достаточно хороший интересный центр э, с хорошим ремонтом. Вот. Также в рубежном мы берем пятую школу. Вот, э, там школа там и садик тоже. Ну, в одном здании как раз вот оптимизировали, школа старая была и добавили там садик ну там отдельная там нет канализации, э, там следные ямы, соответственно как бы, ну, это определенная санитария, да, вот. э -э, в Лисичанке мы берем девятую э -э, школу, вот, <связывая> она в достаточно плохом состоянии, вот там трещины пошли по фасаду, вот там тоже ну, достаточно большая сумма как бы. и <связывая> также в Лисичанске мы берем центральную больницу она, ну, Титова, в принципе, то. Она пострадала от боевых если кто знает, там снаряд попал в крышу, осколки. Вот, поэтому там тоже мы делаем комплексный ремонт крыши и комплексный ремонт второго, этажа, ну, последнего этажа, который под крышей как бы находится. нам можете где-то подсказывать, потому что какие-то вещи мы, может, как бы не знаем. Вот. Значит, по второй линии, то, что мы сейчас подаем как бы, на Раду проекта, который пройдет -проект в этот понедельник, значит, у вас по Северодонецку вариантов как бы несколько. Первый вариант, который нам подала областная администрация и настаивала очень сильно на нем, это вот у вас здесь больница, там ну, помещение оно полностью убитое, скажем так, тяжелое, ну, под областной ВИЧ-центр для комплексного лечения, ну не лечения, а сопровождения, да, кабинеты доверия там будут организованы там, и также мы проехали по области, посетили все, которые остались, психоневрологические интернаты. Новоастрахани, под Старобельском, дома престарелых, как бы они тоже все рассматриваются. временно. Вот. Они попадают как бы, в рамках нашего проекта, но там минусы в чем для проекта у нас? Там просто ситуация какая Там чуть-чуть крышу надо подремонтировать, там несколько окон ставить. Как бы. Мы в принципе ну, можем брать такие объекты, но задача нашего проекта и вообще про ну, нам нужно изменить качество услуги. Не просто, знаете, чуть-чуть подремонтировать, чтобы ну, там более-менее как бы, было. А вот если сделать, сделать один раз хорошо как бы, и надолго, да, чтобы именно изменить качество услуги. Поэтому один из вариантов, который возможен вот здесь, сейчас он будет рассматриваться у вас в Север Донецке, сейчас же областной больнице, ну ее как бы до Юра она есть, как бы де-факто, как бы, ну, она как бы не особо есть, потому что она размещается там по разным корпусам. Вот. Достигнуто вот, соглашение с вашими местными властями, выделяются помещения, те, которые были заброшены на территориях ваших больниц, ну, оптимизированы под областную больницу. И вот там есть один очень большой корпус, вот. В рамках нашего проекта мы его не потянем, как бы, ну 200 тысяч долларов, как я озвучил, но сейчас есть предложение, скажем так, если у нас вот сейчас останется как бы, сумма, но мы там некоторые не утвердим еще, потому что у нас еще есть деньги, вот, то мы возьмем, да-да, вот, увеличим просто сумму, но это будет на проекте решено, и будет, например, 200 тысяч долларов, но ну, там 500, да, вот, и сделать вот этот комплекс именно областной больницы, там хирургическое отделение, не отделение, а именно хирургическое, вот именно с этим. Вот. Это сейчас рассматривается, да, ну, на, прошлой, на следующей неделе, я уже думаю, будет информация, как бы, что мы берем. Также по власть местная власть как бы очень просит, чтобы мы взяли их районную больницу. Вот. И там есть тоже центр, вот как рубежно мы делаем, центр для инвалидов, детей. Там тоже ситуация достаточно тяжелая. Тот центр, который сейчас есть, 37 квадратных метров. Вот. У них обслуживается, ну вот так, приходит-уходит 119 детей. 119 детей. Плюс у них на учете стоит 930 детей с хроническими патологиями, вот, ну, которым, в принципе, нужно оказывать помощь. Плюс на данный момент у них порядка 100 детей переселенцев, которые тоже имеют хронические патологии, или инвалидов, которые сейчас зарегистрированы там. Потому что ну, в достаточно большой глав переселенцев сейчас организовался за счет того, что там вот эти лагеря, санатории, как бы, там их очень много, и условия для проживания, скажем так, тоже не важны. Плюс идет нагрузка очень большая на их районную больницу. Ну, скажем Крамерки Минор тоже переехала, частично медуниверситет переехал, колледж культуры переехал туда, вот, частично туда педуниверситет переехал. Как бы, ну, скажем так, нагрузка на те учреждения, которые были раньше, вот, она очень увеличилась. Но ну, а мы в принципе с вами понимаем, что и как бы, раньше достаточно было много проблем. Вот, поэтому сейчас на данном этапе вот, у нас рассматриваются вот эти объекты, ну и по Северодонецку еще у вас э, рассматривается нет помещения у областного департамента социальной защиты и также вот все организации, которые у него у них тоже нет помещения, они где-то сидят там по чужим кабинетам, например областной центр психологической помощи потом дом э, матери и дитя э, вот тоже нет помещения и есть в принципе здесь помещение которое вот, вашему принадлежало э, ТЭЦ вашей где-то скажут, ну, там тоже убито, а там вообще ничего нету, там, там бомжи там живут, там Вот, достаточно большое ваше местное разового передача, Сейчас мы как бы тоже его подаем. Вот. Ну, это достаточно тоже важные проекты, потому что, ну, вот, например, центр матери и Дитя, знаете, да, что это такое, ну, как бы вот, ну, это по европейским стандартам, что если муж побил жену, как бы куда ей одеваться, к подруге пойти, там психологическая помощь, плюс она там может переночевать, прийти. Ну, там большая, большая концепция, я не настолько сильно в этом разбираюсь, как бы. ну, вот по Северодонецку нам предоставили как бы, вот, тоже несколько как бы, объектов. Поэтому вот, же больница областная, э -э центр по профилактике ВИЧ. Вот. И вот этот, этот центр для ПЗСМ, областной центр психологической помощи, плюс там планируют, но ну, они хотят, по крайней мере, сделать, это достаточно важный момент, хостел для переселенцев.